Ну ви представте, оце, ви представте себе в Москві і виходите, і що з вами буде? Це ще дуже Ана. Ви розумієте, оце ж Іона, в нього була причина. Він дуже боявся, він злякався. Він тут же зробив вивод, та нікуди я не піду. Нащо мені слухатися Бога, як я хочу жити, я боюся смерті? Він бере спокійно білетик, зовсім на другий речі. І їде зовсім в другу сторону. Розумієте? Ну, Бог то все бачить, він думає. Іона думає, що він, не, ну, Господь йому простить, не побачить, цей номер якось пройде, не небія згорить, бо е, вона достойна цього. Але ж ні, ночі розігралася страшенна буря. Е, всі, хто був на кораблі, е, а Іона тихенько пішов у трюм і заснув. Ему и дела нема до того, что он непослушный. Тут еще такая линия, жирная где А когда, когда ну, руководство этого корабля узнали, что Иона виновен в этом, что ему предложили? Итак, давай. Я... Выкинуть его в море. Правильно. Иона сопротивлялся, просил, мне, я не буду, не кидайте. Он согласился, потому что... Он сделал грех, и они все были, ну, те, кто были на корабле, были не грех. Он сказал, что это это что Бог может. Молодцы, слушайте, молодцы, я довольна вам. Молодцы. Понимаете, уже тут он говорит, что обещал исполнил. у Господа спасения и сказал Господь Киту, и он из и он э, на сушу. По слову Господню, не же была город великий у Бога на три дня ходьбы. И начал Иона ходить по городу и, наверное, у него голос был не такой, как у меня, она намного звонче, намного крепче, вот и говоря, еще 40 дней осталось, и Ниневия разрушится. И... и, чтобы покрыты были вретищем, это такие накидки были, такие грубые вретища называлось, Люди и скот и крепко вопили в Богу, и чтобы каждый обратился от злого пути своего и от насилия рук своих. И повиновался Богу. Это такое было полнейшее повиновение, если голова в пепле. Вот и Иов там э, списывается в книге Иова. Ты нагорчился этим и был раздражен. И молился он Господу и сказал: «О, Господи, нет. Не это ли говорил я, когда еще был в стране моей? Потому что, потому я и побежал, э, фарсис, Ибо знал, что ты Бог благий и милосердный, терпеливый и милостивый и сожалеешь о бедствии. И, это ты, и, он, и он знал, что Бог такой, и он пожалеет этот народ. Зачем мне было идти 40 дней проповедовать вам? Как бы претензию к Богу например? в Ну, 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 да, да, да. И ныне, Господи, вы представляете, за того, что Бог не разрушил ни не, Невию, и он говорит, и ныне возьми душу мою, то есть умертви меня, я не могу это перенести. Ибо лучше мне умереть, нежели жить. И сказал Господь, неужели это так огорчило тебя? И вышел Иона из города, и сел с восточной стороны у города. Очень полтора листочка всего. Полтора листочка. Даже, я бы сказала, один листок. Да, один. Смотрите, жирной полосой, я уже вам вначале говорила, и а сейчас говорю, послушайте. Если бы э, Ио Иона был послушным, он был непослушным, он делал по-своему. Потому он попал, а Бог милостивый, вытянул его с чрева кита. Пожалел его. Смотрите, его там могли б, конечно, и я знаю, может и в плен взять, может быть и пыткам вы подвергли. Не подвергли, потому что Господь своих защищает. Давайте теперь вопросы, а потом еще погуляем, Миней. что не нас царь не, царь Миней. Что Что он объявил? Он сказал то, что чтобы все, даже скот, дети, молодец. взрослые, не пили, не пили молодец. несколько дней. Молодец. Да, молодец. чтобы, Господь их простил, а сам на себя посыпал пеплом. Помогал. Молодец, молодец, 12 баллов. Ты молодец. Бог благий и милосердный, милосердный. и долготерпеливый и ног благ, благой или благий. Ну тут, например, у меня книга, видите, какая старославянская. И написано, ты Бог благой и милосердный, долготерпеливый и много милостивый И сожалеешь о хорошо мыла и собой сегодня. <реклама> что, слава Богу. Ты Бог и милосердный, За кожну дитину, яка прийшла сюди, за хлопчика і за дівчинку. Дякую тобі, Боже, за те, що ти любиш їх, за те, що ти навчив сьогодні їх послушанню, навчив, як робити не треба і як робити повинні. Дякую тобі, Господи, що на прем'єрі Іони ти показав, що таке не послуг і що таке послуг. Дякую тобі, Боже, за те, що ти цю приготовив для діточок руками нашої Юлічки, допомагали і ще другі сестрички. Благослови, прийняти її, прийнять для своєї слави воїна Ісуса Христа. Амінь. Амінь.